Всем привет, дорогие друзья, с вами Premium Motors, меня зовут Энзель, это у нас очередной V-класс Mercedes, будем делать полную шумоизоляцию. Люди покупают от 6 миллионов данный автомобиль за его комфорт по езде, но здесь шума предостаточно, и поэтому мы дорабатываем салон, делаем полностью шумоизоляцию, чтобы сделать некую капсулу тишины для себя и покоя. В данном случае владелец очень любит своих детей, посмотрите. По крайней мере, этот автобус куплен точно для детей. И поэтому здесь необходим комфорт и тишина. Когда этот автомобиль разгоняется по трассе, слышно гул колес, шум дороги. То есть это все неприемлемо для Мерседеса. А тут, по сути, из шумоизоляции нету ничего, кроме ковролина в салоне. Сегодня мы приняли, автомобиль помыли. И завтра мы уже начнем клеить виброизоляцию. Это даст нам скрепление металла. Для чего мы клеим виброизоляцию? Виброизоляция предназначена для стяжки металла, и металл уже становится не как вот барабан, он становится более таким глухим, и уже шума будет отражаться меньше. Посмотрите, какой шум. Вы это слышите? А посмотрите, как закрывается дверь. Также у кузова автомобиля есть свойство вибрировать на дорогах, на каких-то неровностей. Это тоже виброизоляционный материал, дает хороший эффект стяжки металла, и кузов уже не играет, не вибрирует. И это уже является первым этапом шумопоглощения. Сегодня у нас первый день, помыли автомобиль, подготовили, завтра будем его разбирать.
друзья, наконец-то мы закончили Mercedes-benz V-класс. Полностью заклеили весь кузов, двери, полы, потолок. Что это нам даст? Во-первых, мы избавили этот автомобиль от шума дождя, от шума дорог, гул колес. Также избавили от барабанных дверей. Теперь они хорошо закрываются и открываются. Смотрите, какой шум. Какой плотный звук. Теперь нет этого эффекта барабана. Также музыка, когда играла плоско, теперь она будет звучать намного приятней. Тут же стоят бурмистеры. Поэтому здесь звучание будет уже не плоское, будет звучание ровное и классное. Теперь даже на больших скоростях будет намного тише. Можно будет разговаривать со своим собеседником, либо вам будет удобно читать книгу и вас ничего не будет раздражать. Для этого существует шумоизоляция, доработка автомобиля. В современных реалиях производители экономят на шумоизоляции, на качестве лакокрасного покрытия, это факт. И мы занимаемся детейлингом, полируем автомобили, также дооснащаем шумоизоляцией. Как я и говорил ранее, автомобиль был у нас заклеен в 3 слоя. Первый слой — это виброизоляционный материал, который стягивает металл, уменьшает вибрацию в металле, чтобы не было эффекта барабана, а был вот такой вот плотный звук. И также вторым слоем мы положили теплоизоляцию, также она и шумоизоляцией является, но третий основной слой — это у нас шумоизоляция, которая поглощает шумы. От этого у вас будет качественно играть акустика, будет меньше шума улицы, дорог. Также разобрали все арки, заклеили тоже в 2 слоя, это виброизоляция и шумоизоляция. Так что, друзья, если вам не хватает комфорта в салоне вашего автомобиля, звоните, записывайтесь, консультируйтесь. Добро пожаловать, ждем вас.